Добрый день! Вас приветствует компания Юкагра. Хочу вам показать прокладки на компрессор SO7B. Полностью в комплект прокладок входит 8 штук. Вот. Под гильзу, под голову, под плиту, 2 крышки боковых. Одна под выход, одна под фильтр, одна под крышку, где щуп, и под дно. В общем, комплект можете заказать у нас на сайте. Переходите по ссылочке. Всего хорошего.